Всем привет! С обновлением игры 1.33 многие уже оценили то, что на карте название городов стало на русском языке. Ну, для некоторых это очень неудобно, кто пользуется свободной камерой перемещения по городам через панель Gotham. Вот, так как многие знают очень плохо английский язык, либо они его знают, но не знают, как правильно пишется город. Вернемся. Вот, посмотрим. Города на русском языке все, да? Как это исправить, чтобы было на английском? Сейчас я вам покажу. Выходим в настройки. Выбираем игровой процесс. И спускаемся в самый низ. Самый низ. Видим вот региональные настройки. Так, локализованные названия городов и стран. Снимаем просто галочку. Все. Снимаем просто галочку. Выходим. Смотрим карты. И вот видим, что города стали на английском языке. Название. Единственное только, что остались названия на русском языке, это русские города. Названия русских городов. Вот. Если вам это видео помогло, ставьте лайки, подписываемся. Всем хорошего настроения. Пока-пока.